Когда он дома, неся чашку чая маме, он случайно споткнулся и эту чашку любимую разбил. Он заплакал, он понимал, что ожидал Он еще не знал, что такое плохо. Он ожидал, Он вообще ожидал любви, когда ему плохо дорогой самый человек подбегит, вот пожалеет посочувствует вот что ожидал. но к сожалению мама Коля откуда тебе руки растут что ты больше эти брал там вы знаете что мама сделала я беру беру я делаю очень такой тугой мама связала его мнение о себе что он с такими руками в детском садике Коля не успел добежать до дочка. Прошло вот такое огорчение. И воспитатель. Коля, ты сейчас сам будешь стирать свои ты. Ну и слова, понятно, пошли. Кто он? Школа. Ну и вот это проходит. В итоге завязывается. Коля, а теперь давай, повтори за мной то, что ты успешно делал вначале. Ну что, -то... Ты свободен? Ты скован? Скажите, вот в таком состоянии, такого мнения о себе, есть ли вероятность успеха в жизни, Николай? Все? Конец? Списываем. Или можно помочь ему еще? Можно развязать. Как? Развязать. А, можно. как? Можно. а как можно. можем можно. развязать? Можно. Как? Можно. Ну как? Можно. Можно. Говорить. А, говорить. А. Ну давайте, кто-то помогите развязать. Колян, ты классный пацан. Вот. И в этом случае подходит Вася. И он говорит, вот так, знаете, вот так. Кот, ты классный. Мне нравится, что ты вообще в нашем классе там лидер, все. И каждый подходит и делает. Вы знаете, там тот лидер, который мучал, принимая, он даже не локо себя чувствует. Он знает такое. И вдруг глаза в глаза, кто-то его развязывает, вот эти элементы рук, задействования класса, задействования его, что-то производит как информация. Во-первых, он оказался в ситуации тех, кого он мучил, там оскорблял, унижал. И он так хорошо это понимает, и другие понимают. Но я донес им информацию, о, ну, тема комплекса неполноценности, или выход из комплекса неполноценности. такой маленький элемент ролевой игры. Задействованы врата рук, когда участник и оттуда, и отсюда. Плюс ролевые игры, когда они про и, ну, происходит. Можем ли мы из урока сделать хорошую сцену? Можем. Ради чего? Продукт наш это. И вот заканчиваю на такой фразе. Давайте будем обучать детей так, чтобы они были не слушателями, только забывчивыми, но исполнителями того, чему их учат. Ну, классно, не вообще. Мне интересно с вами, мне интересно впитывать информацию. Поэтому с кем завтра я еще увижусь, туда? Сейчас 5 часов следующего.